Они решили, что могут убивать и делают это показательно жестоко. Смотрела глазами, я обещала, что мы поможем, но, но бессильно. Это яд, наверное, который действует моментально. Это пять минут все произошло. В Украине всплеск активности док-хантеров, убийц бездомных собак. Не опасаясь ни общественного осуждения, ни уголовного наказания, они стреляют, травят и убивают животных просто среди белого дня. Почему живодеры остаются безнаказанными? Куда уходят деньги на гуманное решение вопроса? И почему чиновники избегают вопросов о бездомных собаках? Разбирались в вопросе наш журналист. Это последние минуты жизни лорда. Сюда я привезла, ну, тут уже, конечно же, ну, судороги были безумные, сердцебиение прям выскакивало из груди, это я видела, пена сорта. Врачи сделали все возможное, чтобы спасти собаку, но через несколько часов он умер. Смотрела глазами, я обещала, что мы поможем, но ну, бессильно. Это яд, наверное, который действует моментально. Это пять минут все произошло. Животное было доставлено с выраженным, вот как у людей, эпилептические приступы происходят, то есть с подобной симптоматикой, с высоким жаром, с утрудненным дыханием, с цианозом слизистых оболочек и, соответственно, с непрекращающимися судорожными моментами по телу. Яд подействовал мгновенно. Вперед вытянута резко конечности, запрокинута назад голова, в последующем это переходило в симптомокомплекс комплекс выраженных судорог клонических. Инна в тот вечер просто вышла на прогулку со своим любимцем лордом в столичный ботсад. Моя собака вы, выбегает в конвульсии из поводка, выбегает на тротуар, дорогу, начинает биться, пена сорта. То есть я конкретно поняла, что она где-то нюхнула или облизала. Это доля секунды, это отрава. Инна бросилась за лордом и увидела мужчину, который разбрасывал еду из подозрительной баночки. Он начал отбрасывать сосиски через забор, начал корм в баночке прятать. Шокированная происходящим, она вызвала полицию. Он, конечно, отрицал. Но факт был налицо, потому что через 10 минут после того, как мы его поймали, собаки просто бились в конвульсии. И уже на сегодняшний день три трупа в этом парке. Это видео девушка снимала на свой телефон. Оставляем его без комментариев. Вот этим а Почему вы отказались, когда все. я вам сказал? И все! Я ему это показал. У него в пакет, он начал там, коммерть. Пакет, и он только что вы подбегали, он начал выбрасывать. До момента приезда полиции хрупкая девушка удерживала мужчину буквально за руки. Полиция зафиксировала данные, его. задержать они не имеют права, как нам сказали. Будет следствие проходить, потом, если как бы примут, что это конкретно он по СУБ-экспертизе, ну вот, если подтверждение будет, что эти конкретно этот корм отравлены, тогда будут ну, в суд. Но еще больший шок Инна испытала, когда увидела, что полицейские отпустили мужчину. Он потом еще шел вдоль парка и смеялся нам. Но... В сети пост Инны вызвал общественный резонанс. Интернет-смельчаки советовали девушкам накормить его той же отравой или переломать пальцы. Девушка не сделала этого, ведь совсем недавно на этот крючок попалась волонтер Алина. Против зоозащитницы возбудили уголовное дело и обвиняют ее в нанесении побоев убийцы собак. На одном из ток-шоу девушка не выдержала и ударила одного из главных док-хантеров Украины, Святогора. Давно не читала, сука. Он открыто говорит о многочисленных убийствах, но почему-то правоохранительные органы эти факты вовсе не интересуют. Но Инна не собирается дать этому делу потеряться на столах следователей. Конечно нет, потому что эти духантеры, это же мало того, что это психически неуравновешенные люди, но они, я уверена, без пяти-пять минут убийцы людей. С этим утверждением согласны врачи-психиатры. Потому что тот человек, который может убить, ему все равно кого убить. Собаку ли, Любое животное либо человека у него в принципе нет тех рамок, которые не позволят ему этого сделать. Согласно медицинской статистике, переход от насилия над животными к убийствам людей составляет около трех лет. Эти люди, которые, скажем, помимо отстрела собак, позволяют себе над ними производить какие-то там мучительные действия, мучить, там терзать, добивать. И это те люди, которые имеют психопатологию, но они точно так же могут это сделать при возможности живым человеком. То есть здесь разницы нет. Зоозащитники уже который год воюют с докхантерами за жизнь собак. Собираем другие факты и доказательства того, что э, в городе Киеве, в частности в городе Киеве, орудует целая группа лиц, это такое сообщество докхантеров. В этой войне власть занимает наблюдательную позицию. Что вам известно про докхантеров, про то, что они навмисно, э, убивают собак? Смотрите, мы не будем писать. Я, честно, я особо этим не интересовалась. Нейтральную позицию власти реализовывают чиновники на местах. Они сказали, сухмылка, ну, собачка, да, жалко, конечно, ну докажите, что это именно он сделал. Я говорю, ну как это, вот мы словили вам за руку. Всегда же говорят, вы словите, а потом будем, будем дальше разбираться. Вот мы это сделали уже. Но не препятствовать, значит поддерживать. То есть можно сказать, что согласно букве закона, этот человек может два месяца заниматься тем же. Но у нас нет подстав его затримать. Ведь многолетние жестокие убийства происходят с молчаливого согласия тех, кто принимает решение. Ну, же, мы не проигнорировали жодного такого поведомления. Как вы говорите, вот вы говорите, что мы закрываем обличие. Мы выехали, мы зафиксировали это. У нас нет механизма проводить судово-медичные экспертизы, но мы благодарим волонтерам, волонтерам, потому что они на себя берут эту ответственность. За защитники утверждают, деньги, регулярно выделяемые городом на программы стерилизации или на приют, оседает в чьих-то карманах. Мы несколько раз обращались к мэру, господину Кличко, чтобы он помог нам. У нас статусы есть и в фейсбуке. То есть мы максимально за это боремся. Пока это игнорируется полностью. С вопросом о докхантерах секретные материалы обратились к мэру столицы. Ведь именно он обещал сделать Киев европейским во всех смыслах городом. Господин мэр, в городе активизировались докхантеры. Что вам известно об этом? Духантера, покажи, покажи. связи с чем они активизировались? Мы просим Виталия Кличко взять решение этого вопроса под свой личный контроль. Каким образом, скажите, пожалуйста, вот вы говорите, взять личный контроль. Подскажите мне, какие алгоритмы действия? При поддержке госчиновников в Польше на зиму ставят домики для бездомных котов. В Америке действует организация по защите животных и есть ветеринарная полиция. А в Украине защита бездомных собак ложится на плечи обычных людей я считаю, что это просто вообще кошмар, это ужас, на самом деле это дичь просто какая-то. То есть мы живем в 2015 году, да, то есть и а такое ощущение на Украине, что это просто какой-то каменный век. И на самом деле, то есть Европа тоже думает о нас, что мы какие-то просто варвары, убийцы, что у нас на улицах легко и просто можно отравить животное, можно убить животное, можно выстрелить в животное. И самое ужасное, что наказание за это совершенно никому никакого нет. Сердоболы так презрительно называют волонтеров-зоозащитников. Не получая ни копейки от государства, люди зачастую отдают последние, чтобы спасти, пусть не всех, но хотя бы одну собаку от мучительной и долгой смерти. Можно посмотреть в интернете, да, записи того, как животные после отравления умирают, это вообще просто ужасно. То есть это травма для ребенка и травма для взрослого человека на всю жизнь. Поэтому это просто дичь. Но решать силами волонтеров проблему собак на улицах, как и любую другую остросоциальную проблему, Невозможно, да и неправильно в принципе. А значит у Украины всего два выхода. Либо решать вопрос на законодательном уровне, либо признать кровавые расправы нормой поведения.